Сегодня я покажу, как я избавился от шума пятой двери. Ну, в моем случае пятая, у кого-то третья. В интернете очень много видео, которые что-то делают с замками, что-то делают с петлями. Но это не причина, это следствие. Причина в том, что дверь болтается, когда едет. И для того, чтобы этого не было, соответственно, на заводе устанавливаются вот такие вот вещи. Но, как вы понимаете, это настолько мягкая резинка, что она абсолютно не способна как-то эту дверь держать. Поэтому самое простое решение, которое есть вообще в мире, берем кусок шланга жесткого, какого-нибудь жесткого шланга, вот такой вот отрезаем и надеваем вот сюда. Вот так вот он сюда одевается. Все. Теперь дверь жестко зафиксирована, жестко натянута. И никакого скрипа в данном случае у меня нету. Пользуйтесь на здоровье.